Это один из самых простых известных мне способов разжечь костер, и он работает даже в сырую погоду. В реакции участвуют два химических вещества, перманганат калия и глицерин, которые бурно реагируют при смешивании, поэтому я работаю в вытяжном шкафу. На занятиях я использую эту реакцию, чтобы проиллюстрировать, насколько силен перманганат, окисляющий газету. При реакции глицерина выделяется много белого дыма и тепла, что в конечном итоге приводит к самовозгоранию смеси. Я делаю свой портативный вариант для костра, наполняя шарик для пинг-понга перманганатом. И добавляю глицерин только перед тем, как разжечь огонь. Примерно через 30 секунд он вспыхивает, поэтому